Про Льви в Донецк и Ридну мову. Собрался как-то в город Львиный Иван с восточной Украины. Старинный славный город Львов. Что пописать его нет слов. Перед поездкой на вокзале друзья Ивану так сказали. Расслабься, мол, мозги не парь, Купи украинский словарь. Там те же люди, те же лица, вот только Львов, как за граница. И все в том городе подряд уж как-то дивно говорят. А ты, Иван, лишь русский знаешь, украинский не понимаешь. Общаешься ты с нашим братом на русском, с трехэтажным матом. Друзей, прослушав инструктаж, Иван отправился в вояж. Под стук колес словарь листал. В язык украинский вникал. Скрипт тормозов, перрон, вокзал. И вот во Львов Иван попал. С динамиков вещала тетя. Прибыл с Донецька швидкий потяг. Билборды, вывески, афиши. Вокруг язык чужой он слышит. Иван смеялся, чуть не плача, Читая «На соси, на дачу». А также он понять не смог, Что за дешевый пилу смог. Драбына, ровер, цвяхи, праска Героям слава, гей, будь ласка Иван тут сразу растерялся От страха весь скамок он сжался Ну прям блин с корабля на бал Я словно в тыл врагам попал Не зная как тут дальше быть Прохожего решил спросить Буквально рядом за квартал львовянин дед Петро стоял Иван достал словарь с кармана Стал вслух читать, но ну, как-то странно Де тут, е, у вас зупинка, щоб доїхати до ринка. Що це за мова, прошу пана, Петро Кривясь спросив Івана. Ви, певно, пан не з України, не зрозумів я й половини. Какой тебе як чорту пан, Сердясь, сказав йому Іван. Лет тридцять на коленках стоя, пашу в Донецький, я в забої. То ти є свій, тільки москаль. Я теж працюю, я коваль. А звемся ми панами нині, бо живемо на Україні. Какі ми з тобою пани, коль тріжди, пани штани. Я більше все-таки привик, када мене зовут мужик, ти з рідної мови не глозуйся, кажи російською не дуйся. Хоча тутешній я, зі Львова мені знайома твоя мова. В Москві я був на заробітках. І мову вивчив дуже швидко, російською став розмовляти, щоб хлопців там не дратувати. І мову цю я полюбив, бо неї Пушкін говорив. Ти ж бусім свій, оце так маєш, а мови рідної не знаєш. Послухай, друг, сказав Іван, я б випив водочки, стакан, гді б ми могли б з тобою присість, півка попити, борща поїсть. Петро прищурився і гріво. затылок почесал лениво. Понравился ему Иван. То что ж, пішли, шановный пан. Старинной Львовской мостовой, шурша осеннюю листвой, во Львовский шли они шинок, чтобы сблизить запад и восток. Вокруг речь шумный горожан излился на себя Иван за то, что он понять не может чудную речь львовян прохожих. Буквально словно нищих ношу. Иван воспринял слово «прошу». И вслух стал рассуждать шахтер, мол, перевод здесь не хитер. Видать, во Львове обнищали. Иначе люди бы не стали, как милостынь просить старанно. Повсюду слышно «прошу, пана». Не так поняв ти цеє слово, заглянь, славник Іван, ти знову, щоб шимкою не виглядати, рідненьку мову треба знати. А тяжко всім нам стало жити, і неньке нічому радіти. Бо бідний той, хто працював, а жиру біситься, хто крав. Бо в Україні така влада, всім олігархам лиже зада. А нам з тобою дулю з маком кидають кістку, мов собакам. Вони плювали на закони, ось зараз мають мільйони. І всі князями мріють стати. Але нема де князювати. Тому нас хочуть посварити, щоб Україну поділити. Так щоб не збулась їхня змова, потрібна нам єдина мова. З тобою, звісно, я согласен, язик український прекрасен. Но нужно нам с тобой добиться, чтобы языком этим гордиться. Глянь, сколько на чужбине наши за грош, чтоб как-то выжить Пашу. И где бы ни был наш земляк, он здесь батрак и там батрак. И гимн звучит наш как-то дивно, мол, что не вмерла Украина. Я думаю, что было бы краше, хай Украина наша. Когда достойно жить мы будем, как цивилизованные люди. Сочтет тогда даже медведь за честь украинских владеть. В шинке уютном за обедом друзья продолжили беседу, И работяги были рады на жизнь у них, единые взгляды. О жизни тяжкой говорили, политикам всем кости мыли, Кляли украинских мажоров, чиновников и прокуроров. С бокалом, стоя, полный рост, Иван сказал прекрасный тост. Да что мы все про тех блядей? Давай за дружбу! будьмо, Эй! Шинок, такси, опять вокзал. Петра Ивана провожал. Ты приезжай до меня снова, але я прошу, выучи мову. Все.